З програми Час інтерв'ю Дмитро Витвицький, президент партії Правда, народний депутат. Вітаю вас. Здравствуйте. Отже, за декілька днів почнеться те, про що так багато говорили більшовики, і сам президент Янукович останні зустрічі намагається прискорити депутатів розпочати так звану земельну реформу, тобто вільний ринок землі. Я знаю, що ви пробували випередити цю реформу своєю ініціативою із Народним референдумом, законопроект про референдум, да. лише після якого можна було розуміти, чи вводити вільний продаж землі, чи продовжувати мораторій. Як просувається ваша ініціатива? На якому етапі? Я розумію, цей питання можна вирішувати образом у референдумі. Для того, щоб провести референдум, я предложил законопроект на прошлой сесії парламента, внес. На этой девятой сессии парламента заново он стоит на рассмотрении. Его еще не рассматривали. В чем суть моего законопроекта? Чтобы народные депутаты не голосовали мораторий оставить или отменять, а именно проголосовали за то, чтобы провести референдум. Потому что сегодняшний закон о референдуме, когда необходимо собрать 3 миллиона подписей для того, чтобы провести референдум, мы знаем, он не работает. И я не верю, что это возможно сделать. Собрать 3 миллиона подписей, доказать, что это все законно сделано, собрано, ни, никакие палки в колеса, чтобы не получил этот процесс. Поэтому э, я предложил законопроект совершенно конкретный. Депутаты голосуют и проводится в стране референдум продавать или не продавать землю сельхозназначения. Я думаю, это самое лучшее, что э, депутаты могли бы сейчас сделать э, в продвижении этого вопроса. Потому что... народные депутаты у нас ми знаємо, як і міняють і конституцію людей не спрашивают, два рази в году і приймають бюджет без обсуждения на рік, по которому живе потім страна. Я увірено, що іменно про землі дуже важен. Він буде найважливішим рішати на референдум. Ми зараз про землю поговоримо. А давайте про, про процедуру. Якщо ви зареєстрували законопроект про проведення. Референдуму, перш да. ніж вводити е, в земельну реформу, чи по е, регламенту це передбачає, що спочатку ваш законопроект буде розглядатися в сесійному залі, а лише після цього е, сам пакет земельної реформи. Не обов'язково. у нас впиляться законопроекти Верховної Раді і по году, і по два роки і ніхто їх не розглядає. Зараз для того, щоб було рухання по моєму законопроекту по цьому питанню, ми збираємо підписи. І люди нормально реагують, коли їм об'ясняєш, приходять ставлять підписи. Ці підписи ми хотіли передати президенту України для того, щоб було содействие по розсмотренню даного законопроекту. Я думаю, це лучший варіант, який може зробити сейчас Верховна Рада. За час історії України я щось не пригадую жодного референдуму ініційованого знизу, який був врахований Верховною Радою. На що ви сподіваєтесь? Все равно необходимо в этом плане, вот вопрос земли ⁇ это не тот вопрос, который можно отмахнуться и сказать, ну так уже случилось, и пусть так и будет. Необходимо добиваться. И я надеюсь на то, что все равно этот вопрос, его не удастся замолчать, и правительству не удастся провести земельную реформу, не обсуждая с людьми. Ми бачимо, ну, деякі питання у нас можна замовчувати, а я упевнений, вопрос по землі это ещё будет один из самых главных вопросов, это не вопрос продления нахождения Черноморского флота в Севастополе, это гораздо важнее, и он гораздо большее количество людей волнует. Поэтому, я думаю, все ещё впереди. Від представників виконавчої влади ми чуємо, що вже давно тривають громадські дискусії довкола земельної реформи. Чи вам відомі ці майданчики? І як виглядає все, всеукраїнське обговорення реформи земельної, якщо ми журналісти її просто не бачимо? Може, ви депутати знаєте, де ці таємні майданчики? Да, Проходять обсуждання, але ми прекрасно розуміємо і віримо і знаємо. Це проходить на формальному рівні. Збирається кілька, може бути журналістів, може бути кілька фермерів, хтось із представників влади, 15 п'ятнадцятимінутний діалог. говорят о том, что обсуждали, нужна там реформа, не нужна, высказали 2-3 мнения и готова статья там для местной, районной, городской, областной газеты. И все, это совершенно формальный разговор и по формальным признакам. Никаких конкретных вопросов там не обсуждается. Потому что вот даже подписи в палатке мы когда собираем, люди приходят и некоторых очень волнует этот вопрос. Некоторые продать хотят. Я никому не хочу свое мнение навязывать. Другие хотят не продавать. Но в любую погоду все равно кто-то стоїть, щось обсуждает и э, оставляють свою подпись с адресом. А яких настроїв більше зараз людей? Все-таки э, вільний рынок землі чи э, землю не рухати? Больше, на мой взгляд, от, я вижу, что люди бояться в той ситуації, которая сейчас, есть, при той бідності, с этой мінімальної пенсії, з этими мінімальними зарплатами, что ну, люди вынуждены будут продать Паи, ну, кто сможет скупить? У нас деньги есть там, мы понимаем, то, только у олигархов, у людей, которые там скупили промышленность, сейчас и думают, как и скупить землю. Но больше настроение, все-таки, на мой взгляд, что сейчас продавать нельзя. Боятся, но скупят олигархи, потом захотят заработать, продадут иностранцам в итоге, этим все может закончиться. Но ну и будут Китайці у нас робота, Китайців мільярд. Люди хорошо добре знають ці цифри і знають скільки людей живе сьогодні в селі у нас на сьогоднішній день, бояться а бояться ви... остатися без землі, без роботи. Пане а ви не бачите в законопроект, який пропонує е, за ініціативу президента Кабінет Міністрів, чи там є запобіжники, які не дадуть е, ну, реально не дадуть на практиці. Скупить землю іноземцям. Чи там все-таки прописано грамотно так, что що, що и ви, вы ви готовы это да, підтримати В, в проекте, в проекте Закона о земле говорится о том, что сейчас иностранные граждане, иностранные компании, корпорации не имеют права покупать. Но ведь мы прекрасно знаем, у нас и промышленность приватизировалась. Сначала были местные олигархи, потом продали кому угодно. Это вопрос времени. И этот законопроект, он может в любой момент меняться. Это не такой быстрый процесс по рынку земли. И я думаю, законопроект, который мы сейчас видим, это явно не та догма, что у нас земля достанется только гражданам Украины. Этот процесс через год еще раз изменится, мы все прекрасно это понимаем. И с такими правилами на сегодняшний день победит тот в рынке земли, землю скупит тот, у кого есть деньги, кто богаче экономически. Иностранные корпорации, иностранные граждане гораздо богаче, чем сегодня наши украинские компании. Поэтому это вопрос только времени, но еще год, полтора, два, но на этом же жизнь не заканчивается. И мы получим то, что, в общем-то, к чему шли наши соседи вокруг, которые в еврозоне сейчас. В Эстонии скупили иностранцы полностью шведский банк, в Болгарии скупили немцы, самые лучшие плодородные земли. Но за это это были условия, что они идут в Евросоюз и должен быть свободный рынок земли. Мы сейчас в Евросоюз не идем, только собираемся. И когда это будет, будет ли вообще это вопрос спорный, далекий, поэтому нам нужно определиться с землей. Нам ни для кого никакие реверансы сейчас не нужны. И мы должны конкретно понимать, что с этой землей будет и как будет село дальше жить. Я мнение правительства слышу: говорят о том, что ну, нужен хозяин все-таки, чтобы пришел хозяин. Сейчас многие фермеры только определились, взяли в аренду эти паи. Разные люди есть. Один нормальный человек платит, другой там бессовестный не платят, а рассчитывается там каким-то урожаем и не по той цене, не того качества, ну и совершенно то, что людей не устраивает. Но часть фермеров уже социальную нагрузку несут. И наши компании несут тоже часть социальной нагрузки в селе. Это и медицина сельская, это и школы, это и детсады. Ну, кому сейчас может обратиться Местных бюджетов нет. Полностью бюджет проедания только на зарплаты. Могут обратиться к фермерам. И фермеры уже помогают как-то по социальным вопросам. Сейчас, если взять и кусочками раскупить землю, они работать не смогут. Хто буде займатися селом, тогда вообще? Тоді мелкі села ну, можуть бути розумію не За вашою схемою, що якщо вступить в дію земельної реформи, так як е, говорить президент з 1 січня 2012 року, то да. фактично з цього часу почне руйнуватися і, і крихка соціальна е, структура на, на селі, чи як да, я думаю, это будет еще именно удар по тим фермерам і тем, в особливості, які порядочно працюють і которые заботяться. социальными вопросами в селе, в котором находится земля. А ваше бачение, вы пропонуете продолжение моратории, или как? Вот, особенно ваша позиция. Нет, я думаю, мы должны, люди лучше ориентируются на местности. В первую очередь должны провести референдум, спросить людей, как большинство людей воспринимает этот вопрос. Если уже продавать, готовить законы и продавать, если не продавать, продолжать моратории, то насколько и по каким законам сейчас действовать, и как вот с той ситуация, которая с арендой, с арендой по ее сложилась, как государство может повлиять. Но ведь следят за тем, чтобы зарплату выплачивали. Работают государственные органы, чиновники, силовые структуры. То же самое можно обеспечить и по долгосрочной аренде. И государство может проследить, выплачиваются ли в полном объеме, в денежном ли выражении и по всем тем условиям, по которым есть договора за аренду земельных поев. И мы еще и не выдали документы всем людям. Но это же тоже колоссальная проблема. Она не решается. Они постоянно говорят. Народные депутаты говорят, говорят чиновники из правительства. Не все люди еще получили даже документы. На свой пай на земельний пай, на ті 5, і 7 і 3 гектара, кому сколько положено. А що буде з тими людьми, які не встигли що отримати земельні паї, а реформа вже вступить в дію, якщо, наприклад, її проголосують? Я думаю, то тобто же я думаю, вся земля, якщо стане товаром, то той, хто не той тот опоздав. тут уже человек ничего не получит, и мы к этому вопросу уже никогда не вернемся. Эта земля уйдет или в резерв, или в государственную собственность, или продастся, и все. То есть тот человек уже он останется без того, что ему положено. Ведь много людей сейчас обращаются. И те, которые работали, не получили, кому-то обещали, потом передали в резерв, потом назад. И эти вопросы, они, конечно, обсуждаются, они говорятся, но они не решаются. У мене до вас декілька запитань, як до члена бюджетного комітету Верховної Ради. От, парадоксально, під кінець цього року ми чуємо діаметрально протилежні оцінки. Експерти говорять про зростаючий дефіцит і про те, як тануть бюджетні кошти, зокрема і резерви Нацбанку. З другої сторони, ми чуємо від президента, від прем'єра реляції про те, як неймовірно зростає промисловість, а отже, і надходження до бюджету. Так, як в нас виходить бюджет 2011 року? Виконаний, перевиконаний, недовиконаний. Якими даними ви володієте в комітеті? По э, сьогоднішньому 2011 году я могу сказать, что місці правительства тоже заявляли это заявление, что все нормально, промышленность дает рост, поступления в бюджет увеличиваются. но в то же время э, И увеличиваются расходы. 2011 год тоже был очень расходный. Особенно по Евро 2012 и по реконструкции строительству дорог. Но 2011 год он ничего людям не добавил, не дал. Тем же самым пенсионерам, тем же самым работникам социальной сферы, тем же самым медикам, преподавателям. Мы много об этом говорили. Вот я зарегистрировал, подал, тоже находится верховной радио украины законопроект по увеличению зарплаты учителям работникам э, культуры и э, медицинским работникам и в сельской местности еще и доплаты потому что в селе ситуация еще хуже там просто работать некому скоро э, эта ситуация будет уже критической э, для чего я его зарегистрировал Не, потому что разговоров много но когда насколько повысить они ничем не завершились. Поэтому я предложил, что мы должны все законодательно закреплять для того, чтобы от разговора перейти к делу. И люди не почувствовали никакого улучшения. Конечно, они недовольны. Но для того, чтобы была стабильная ситуация, красивый, хороший разговор, заявление правительства правильное. Все хорошо, но какие расходы были и что людям добавили, сказать нечего. Мы, кстати, даже видели по телевидению неоднократно, показывали... Выступление премьер-министра Украины перед работниками образования и медицины. Ну, люди тоже улыбаются, когда говорят, что им повышают и пять раз в год повышают. Это мизер, это не повышение. Конкретно повышение можно, если его сделать и повысить на 30%, сократить расходы в других отраслях, то было бы это заметно. И в то же время народные депутаты Украины, чиновники э, на один уровень себя не поставили э, с людьми. Это касается санаторно-курортного обслуживания, которое так и не отменили. Тоже мой законопроект есть, и многие депутаты об этом говорят, и многие мои коллеги меня поддерживают. Действительно, не время сейчас заниматься санаторно-курортным обслуживанием депутатов и вип-чиновников, потому что Слово «санаторий-курорты» люди уже забыли. Какие-то равные условия более бы сделали доверительную обстановку между правительством и э, депутатами и остальной частью людей, ну, с населением. То же самое ничего реально не сделано для пенсионеров. Минимальная пенсия как была, так и осталась. 784 гривны, нет ответа на вопрос, как на эти деньги прожить. Ни у правительства, ни у народных депутатов, ни у премьер-министра. Поясніть, будь ласка, тоді, звідки з'являються кошти і куди вони зникають? Це на увазі, може, це позабюджетні якісь фонди. Ходить про те, що ми почули після соціальних протестів заяви і віце-прем'єра Тігіпка, і прем'єр-міністра про те, що задовільнити всі соціальні закони, яких наприймали за 20 років, треба 5 бюджетів України, тобто нема коштів. З другої сторони, коли переглядаються кошториси стадіонів до Євро-2012, вони по декілька разів на рік зростають. Их кошты поза Это позабюджетные кошты залучаются. це? Вот все, все финансируется из бюджета. Но просто мы же... То есть просто... на стадион в бюджете гроши есть, а на да. социальной статьи нет? Я май? об этом только что и говорил: что на расходы по разным направлениям есть, а на социальные вопросы нет. Вот мой законопроект, когда рассматривали о повышении минимальной пенсии, до 1000 гривен в этом году. Сейчас это уже мало, это уже пройденный этап. Но в начале 2011 года мы говорили сами на передаче, почему 1000 гривен? Для того, чтобы тоже не было разговоров, мы повысим, а конкретно сказать, насколько повысим. И было предложение поэтапно повышать пенсию. Но не нашлось 9 миллиардов для того, чтобы минимальная пенсия в конце года была 1000 гривен. А на следующий день Верховная Рада, все прекрасно знают, списала 24 миллиарда гривен энергогенерирующим компаниям, это самые крупные, самые богатые компании в нашей стране. И после этого еще были списания долгов на 8 миллиардов, на полтора миллиарда сейчас хотят списать. Конечно, если мы будем тратить таким образом и по 4,5 миллиарда на стадион, мы никогда социальные вопросы не сможем решить. И правительство ну, в этом плане тоже не, не в первую очередь ставит социальные вопросы. И то, что нужно 5 бюджетов, действительно, есть законы, которые приняты, очень тяжело их выполнить по всем социальным гарантиям. Но Первочередь довір'я розрушена повністю сейчас. От його нет. пане Дмитро, останнє моє запитання. Ми чуємо аргументи людям, які протестують під стінами Верховної ради кабінету міністрів, що не можна виконати ваші статті по рішеннях судів, по ваших пільгах, по пенсіях, тому що доведеться забирати кошти в інших груп. Тобто ми віддамо Чорнобильцям, але мусимо відібрати, наприклад, в якихось інших груп. Чи справді в бюджеті так і виглядає, що вирішення соціальних питань 2011 року треба вирізати гроші в одній частини населення, щоб передати і виконати рішення судів для іншої? Представители правительства і віцепрем'єр говорил о том, що невозможно виплатити, кому-то там суд дійсно показував постановлення суда, 700 тысяч гривень чернобыльцу потрібно виплатити. Потом э, афганцу начислили там пенсию 25 тысяч гривен, кому-то, э, кто был ликвидатором аварии в Чернобыле, 34. Так что кошти не мои хиба в бюджете? Вот, конечно, по 700 тысяч выплаты, которые решением судов, э, и по 34, по 25, которые суд присуждает, но это деньги не заложены, и их выполнять очень сложно, и, наверное, даже можно больше сказать невозможно. Но забрать те льготы, которые есть, которые пенсии получали уже афганцы, и чернобыльцы. На это деньги есть в бюджете? Есть. Нужно выплачивать. И, но как этим людям можно не заплатить? И вообще о чем может правительство говорить? Афганцы хотели туда? Они сами поехали именно в Афганистан воевать? Нет, их туда послало государство. Обязаны выплачивать. В Чернобыль кто-то сам просился? Нет. Я прекрасно помню те дни, был студентом на первом курсе, ходил на демонстрацию. Никто нам тоже о Чернобыле не говорил то я понимаю, если на демонстрацию погнали всех, то люди, которые попали туда ликвидировать аварию Чернобыля, они тоже не по своей воле. И то, что им положено по закону, вот это вот нужно выплачивать. 700 тысяч решения суда, говорят, что это коррупция, я с этим согласен по 700 тысяч, наверное, это, это единичные случаи. Вообще сегодня разговор не э, об этом решении суда на 700 тысяч и не о решении суда, когда там 34-25 тысяч э, получают чернобыльцы или афганцы пенсию по решению суда. А чиновники бывшие и депутаты как получали, так и э, продолжают получать. Хотя Тегибко говорил о том, что мы с этим разберемся. Когда разберемся? Нужно разбираться уже давно. Будет поздно. Потому что все придем к тому, что минимальная пенсия окажется, если не будет равных условий. Мы сегодня видим, не работает такая ситуация, что одним 40 тысяч пенсия, другим 764 гривны. И мы ответа на вопрос, как на минимальную пенсию, прожить не дали. Ее все равно необходимо Повишають хоча б на ті ж 25%, Як у нас на 25% все подорожало. Я дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам. Ми спілкувалися з Дмитром Витвіцьким, президентом партії «Правда», народним депутатом позафракційним. Дякую.